Всем привет! Вот на своей прямой линии Владимир Путин назвал номер бортовой самолета американского, который, по его словам, как будто взлетел из базы для контроля ситуации в Черном море с британским кораблем. Как вы считаете, этими подробностями Владимир Путин решил напугать американцев? Так сказать, мол, мы в России все знаем, что вы творите. Или для чего он это сделал? Напишите в комментариях.